друзья, мы на канале Кнопочка Вика. Я немножко переболела, и на занятия мы не пошли. Но ничего, грустить мы не будем. Чтобы мне не было скучно, мы решили создать рубрику, которая называется «Возле камина». В этой рубрике я буду показывать вам все мои любимые книжки. Первая у нас вот такая вот. Это моя любимая, которую мы с мамой рисуем. Эта книга нас учит рисовать мультфильмных героев. Есть вот такие вот медвежонки, глаза разные, космонавты можно. А тут мы должны рисовать человечков. Еще суперменов, костюмы разные. Котиках это наш Мишель. Сейчас вот это наш Мишель. Это персик. Вот еще динозаврики. Мама рисовала вот этот розовенький и вот такой. Вот не помню какой. Это монстры. Мама с мамой рисовали вот такой вот, как назвать, ледышечку. Это смешные герои. Я тоже такой пыталась рисовать кусочек пиццы. Тут также дерево есть, настоящие машины. Следующая книжка у нас вот такая вот. Это называется «Книга аппликаций». Тут все написано, что нужно делать. Ну, что впереди это неинтересно, а вот что внутри, это нам интересно. Так, веселье. Не важно. И тут мы должны сделать бабочек, одежду разную. Это окно с лимонами растущими. Это показано фантики эти. Тарелочки можно сделать, кружечки из чайника, такой себе домик. Принцессу мы уже делали, это мы еще делали. Ну вот, идем дальше. Следующая книжка. Это по собачку Соню, которую я очень любила, когда мама мне читала. А сейчас не любишь уже? Люблю, только я ее не читаю уже. Так вот, собачка Соня стояла. Дальше она не умела еще писаться. Она писала в коридоре. Ну, а потом она думала, что лужа – это писал большой слон. Дальше она потянулась за провод, и у нее появился взрыв мозга. А дальше ее Семен Андреевич любил, чтобы пятно. Эта собачка Соня увидела полную стол этих капель. Дальше пришли люди и пошли девочку радость. Вот такая вот книжка по собачку Соню. Переходим дальше. Это книга «Подцветик-семицветик». О чем она? Расскажи. Это о чем, как девочка потеряла дудочку. Как этот рассказ называется? Дудочка и кувшинчик. Дудочка и кувшинчик. Так, она гуляла и потеряла дудочку и кувшинчик. Дальше ее мама насобирала всего 10, папа насобирал 4, а маленький братик насобирал всего 2, как мало. И дальше она собирала ягодки. Еще тут есть сказка «Подцветик-семицветик». И тут у нас баллонки нарисованы, которые играли они догонялки. Потом эта девочка попала в мир какой-то другой, и она встретила куклу, потом за ней они бежали.
Это сказка про девочку, у которой был цветик-семицветик. Сначала у нее был цветик-семицветик. Она загадывала всякие глупости. Конфеты, игрушки, ботиночки. А дальше она загадывала что-то умное. Спасать мальчика, которого болела ножка. Следующая у нас книжка «Папка Дун-Будун», который ночью вас приходит. Так, начнем с этого. О, это моя страница. Спят. Что я закончила, я уже забыла. О чем эта книжка? Расскажи нам. По Наброшкино, по Дорожкино. И они собирали ягоды, дальше возле костера ходили, дальше они искали свою да, я уже забыла. Ну и что? Так, дальше Кадун-Будун решил убивать доченьку. Мышку, да? Мышку. А братца ее превратил в бычка. Да. А девочка, как и девочка звали? Не помню. Варя. Варя. Не побоялась его. Не побоялась его. Дальше... Забрала у него волшебный прутик, да? Да. Дальше она забрала волшебный путик. И дальше как Будун поселился дом. Дальше они водили возле класса, как всегда. И они побивали дом. Я бы туда не пошла. Кот залез в ловон, что гнездо. Дальше овечка сидит там опять с новыми косами. Они прятались и победили Колдун-Будун. И расколдовали И девочку и мальчика Степу, да? Да. Это книжка «Мамины сказки». Ну как я и бью, это, конечно же, мама и папа. Вот это первая страница. Лизка смотрела на луну. Светлячок смотрела на нее и говорит: а чего же ты не спишь? Она говорит: а я гляжу на вас. Это же красота. Дальше. А это мой любимый рассказ про господин Кристалл. Такое собственное слово. Так, и А тут... про что он? Что тут было? Как они расколдовали часы. Они перестали ходить, да? Да, они перестали ходить. Так. И они выступали в цирке дальше. Сама часы, и девочка плакала дальше. Они сказали: ничего, сейчас мы починим. И это по лягушонка, тоже мой любимый. Дальше лягушонок ходил возле листиков. Потом он смотрел на луну и оказался на Луне. И оказался на Луне, а потом его все сладкое. Мое любимое сладкое занятие. Дальше пришли музеи, а потом у него сами стали крылышки. Клево. Я хочу себе крылышки. Дальше это папочка. А что паучок сделал? Он играл с солнечными зайчиками. Это я возле мышей так играю. А он так... И что случилось с солнечными зайчиками? Потом они погасли. И последняя книжка – это «Профессия человек». Ну, тут нам ничего показать не надо, просто такая история. В этой книжке рассказано, из чего состоит человек. Первое, тут показано, что внутри мальчика. Он сам шатенка, как и я, а внутри его белые волоса почему-то.
Дальше это из чего мы какаем. Дальше это девочки, которые показывают, что у них внутри. А это Клетка. Клетка Клетка организма. Креветка организма. Я думала, это какой-то кран, как всегда. Так, и тут показано, как родиться на шее. Сначала он был такой животик, потом он стал таким, а потом, когда он вырос, стал таким, как папа. Любит читать только одни книжки. И ничего другого не может. Так, ой, это папина любимая. Это скитат. Это меня напугало, даже и посмеяла. Это наши мышцы, это тоже наши мышцы. Это Тоже мышцы. тоже мышцы. Это все сплошные мышцы и кости. Это Кровеносные сосуды. кровеносные сосуды. Это наше сердечко. Папина сердечко писано вот так, так и вот так. Но у нас почему-то так. Это нам всегда спрашивают, только некоторые. О, тут английский нашелся. И тут у нас выдох. Вдох, выдох. Это о том, как мы дышим. Да. Это моя любимая. Все, я закрываю. Я не хочу смотреть эту гадость. А вот это забыла. Это стенки альвеол. Стенки. Да, это то, что находится внутри в наших легких. Легкие наших легких. Вы шутите? Это зубы наши. У меня уже вот этот и вот этот выпал. И это. Так, как тут околается? Это не околается. Не околается. Так, тут у нас еще... Пищеварительная система, да? Пищеварительная система. Первая, вторая, третья, четвертая. Это у девочки, как мы пьем. Это у меня даже в книжке есть, как там показано, из чего желудок родится. Это у меня почему-то другая. Это наш мозг, папин. Умный у папы мозг. Так, это какие-то... Это нервная система. Нервная система? Это у мамы моей нервная система, который нервничает. Дальше это тоже наш мозг. Ужас. Это тоже нервная система, видишь? Первая нервная система, третья, вторая, третья. Как это вообще? И последнее. Это вот это наше ухо. А это язык. Это наш глаз. Ужас. А это наш нос. Если вам понравились наши книжки, ставь лайк и подписывайтесь на канал Кнопочка Вика. Всем пока!